Итак, в общем, полдня потратил на чистку инструмента. Все вот он чистенький, там все везде, все, что нужно было, отмыл. Соответственно, он сейчас перестал стучать, как бы нет металлического звука. Как слышим, все отлично. Вот. Но основную проблему вы до меня не донесли. Основная проблема у вас была, помимо того, что механический звук, у вас еще и ноты выбивают. Грубо говоря. Выбивает ноты. Тоже выбивает. Тоже выбивает. Давайте чуть тише сделаем, чтобы было более понятно.